Если вы хотите слышать голос Божий и не упасть в заблуждение, вам нужно знать Слово Бога. Чтобы все, что вы слышите, все, что вы получаете, разные слова, которые вы получаете, чтобы вы могли проверить, действительно ли это Дух Божьего Слова. Иисус в Евангелии Иоанна, 8 глава, 31-32, Он сказал: «Если вы пребудете в Моем Слове, то вы истинно Мои ученики, и вы познаете истину, и истина сделает вас свободными». Вы понимаете, как мы освобождаемся? Когда мы знаем Слово, когда мы пребываем в Слове, мы познаем истину, и тогда истина делает нас свободными.